Ну что, дорогие друзья, могу вам сказать, сегодня хоть и снег, и жарко, но сегодня у нас -7 в Томске с преимущественно маленьким ветром. Все равно чуть-чуть холодновато, но нас это не останавливает. Я нашел такое классное место, поваленное дерево, видимо, лесорубами. Вот. И здесь я буду разводить костер, как бы. И здесь же я вам покажу, как можно с такого дерева сделать себе укрытие. В принципе. Вот. Все. Начинаем наше выживание. Ясно? Но это не то. Не тот эффект, так сказать. Я это специально сделал, чтобы чуть-чуть землю, так сказать, разогреть. Для костра. Сейчас будет настоящее выживание, так сказать. Сейчас соберем их, эти таблеточки, вместе. Вот они. А нахрен с ней. Вот. Кстати говоря, насчет вот таблеток вот этих. Вообще мутная тема. Тем более в армии. Я принес вот такие вот дрова. С леса. Сейчас они будут гореть. Кстати говоря, береза вроде. Хорошая тема. Получается. Такая. Вот. Ой. Вот мы и делаем звездочку. Вот наша звездочка. Ой, дым в глаза попал. Разгорается, как я вам и обещал. Я, если честно, даже газовый баллон подготовил, но решил, блять, все-таки, чтобы было по-честному, так не делать. Что примечательно, звездочку нужно делать из больших бревен, не из маленьких, из больших. Маленькие только для растопки.
Снимаем ее вот так. Ой, попало в глаза, сколько дыма. Важный вам, кстати, совет дам. Всегда берите с собой бумагу. Всегда. Всегда берите с собой бумагу и всегда берите с собой газовый, ну не газовый баллончик, а газ. Чтобы можно было, если вдруг что, чем растопить. Так, пока разгорается костер, мы продолжаем дальше. Насчет тем сухпайков. Жрать же нам что-то надо. Вот. Спички в следующий раз попробуем. Ладно. У меня для этого другая вещь есть. Фрикадельки из говядины. Замерзли. Надо на костре поджарить их хорошенько. Деликатес. Котелок. Открываем. Причем армейский. Кружка. На всякий случай жизни. Ну, с этого я закончу наш, так как костер у нас получился. Вот так мы его делаем. Так получается длительный костер звездочка. На этом я заканчиваю это видео. Спасибо за то, что на меня подписаны. Спасибо то, что смотрите меня, ставите лайки, комментируйте. Всем спасибо, кто меня поддерживает. Я вас очень сильно люблю и надеюсь, что до конца зимы у нас точно наберется 100, а может даже 200. И я буду продолжать дальше в том же духе. Ой, блядь, дым. Сука. Спасибо большое.